Вот такая погода сегодня была. Вот такая погода сегодня, короче. 19 апреля 25 года. Вот такие дожди сегодня у нас, такие дожди. Сюда, короче, плюс 6, плюс 7 градусов. Сейчас плюс 6, плюс 7 градусов. Максимум, по-моему, сюда 9 доходило. А в некоторых, по-моему, на юге, либо на юге, по-моему, области пишут, что грозы даже. Грозы. У нас гроз нет, Далеко, короче. Где-то километров 70 от нас. Километров 70 от нас. Ну вот так, короче.